Прошу военных, кто на меня подписан, распространять в своих подразделениях, так как у нас нет этих машин минирования дистанционного, то технологию Мадьяра, этого его Абубаса. Он там, я так понимаю, ставит магнитные мины. Вот только вчера он выкладывал видео, они на Харьковщине в направлении Липс буквально за час срисовали колонну из ну большую колонну 7 7 железяк они потушили да. поэтому пожалуйста принимайте его опыт в у одного человека из окружения Владимира Александровича Зеленского Михаила по-моему Михайлович он да подалека горе Видите, их родственники тоже воюют, а мы на них наговариваем. В общем, его брат, полковник специального отдела ФСБ, ну, он сам пришел из ГРУ в ФСБ. Но кто из ГРУ приходит в ФСБ, это ж люди по диверсионной работе. Ну, и как-то он в весьма молодом возрасте зажмурился. Сфотографировали его могилу, Долго администрация президента отрицала, что у них работают люди без спецдопуска. Хочется спросить в СБУ, как такие люди, как Подоляк, проходят спецдопуск. же если читать биографию и прессу белорусскую Подоляка, то он работал на фонды, связанные с Жириновским, который финансирует, ну это партия ЛДПР, печатные издания, которые финансировал ФСБ. Он постоянно еще в 90-х подвергал критике политику Лукашенко, которые, в общем, он критиковал, почему российско-белорусские отношения развиваются очень плохо. И белорусская, Белорусский комитет госбезопасности депортировал подалека в Украину, так как он был гражданином Украины, по-моему, гражданин Львова, за работу на Федеральную службу безопасности России. Были периоды у Лукашенко, когда он жестко конфликтовал с силовиками России. Да, там же были, если помните, аресты э, самых богатых, кто работал по глиноземам и по химии богатых российских миллиардеров, он просто их арестовал. И также был выслан Подоляк. Потом Подоляк очутился в окружении Левочки на одного из создателей э, ОПЗЖ, и потом он бегал вокруг Януковича. Ну и после Януковича он как суперприз достался кому? Правильно, Владимиру Александровичу. Поэтому мы читаем историю Владимира Александрович лишний секретарь. Его жената на грузине, который был в партии Родина, бегал с Волуевым по Госдуме. Сейчас он дружит с нашим Будановым, большим другом Корчинского. Все намоленные, христиане. И на это никто не реагирует. Также у нас был этот вице-премьер по реновациям в Украине, которые его брат, ну, дядя, родной дядя, главный силовик Белоруссии сейчас, да. вас сейчас отстранили, вице-премьера, и его программу по строительству укрытий для энергообъектов закрыл Кабмин. Оказалось, она неэффективна. Оказывалось, надо покупать нормальное ПВО лучше бы этот наем его дружил э, кубраков кубраков лучше бы они накупили кроталей new generation которые работают на трех с половиной махах избивали бы их 59 и 69 их их а 101 а так эта программа закрыта а миллиарды потрачены когда Владимир Александрович возьмется за ум прекратит набирать себе вот этот всякий непотреб, ну вся страна смотрит, и вы ж смотрите, китили смотришь этого брата подалека этой потворы. У него все награды бодренькие, не юбилейные. У него ордена боевого красного знамени. Хочется спросить, где ты успел получить такие веселые награды? Такие награды обычно даются за какое-то говно. Как и в Сирии убивал, по всей видимости, так и в Украине. Я не исключаю, что где-то в Украине, находясь на каком-то на какой-то ставке оперативного командования Днепр, туда прилетело какое-то наше говно американского производства, и на одного брата у подалека стало меньше. Ну, он, правда, когда его уже приперли за жабры, то он перестал отрицать, что у него есть такой веселый брат. Ты самый близкий к Ермаку и к Зеленскому, и твой брат работает в пятом управлении ФСБ по диверсионной работе. Интересно, против кого диверсионная работа?